Вот, и закончили наш камин. Все, почистили, он будет облицовываться. Вот такой вот каминчик. Вот, там потолки будут опускаться сантиметров на 10, поэтому мы, в принципе, сделали чуть выше уровня потолка, который больше, чтобы не было видно там. Это задвижка. Вот такой камин у нас получился. Вот. Человек захотел сделать небольшое поддувальце, хотя, в принципе, камин обычно без поддувала делаются. Вот сейчас приедет заказчик, ждем, с работы вернется и будем проверять. Зажгем, посмотрим. Ну, в принципе, мы уже зажигали, пробовали. Вот. И проверим. И все, и домой. На следующий объект.